Добрый вечер. В прямом эфире информационный выпуск сегодня. В студии Ольга Цхавребова. И вот главные темы к этому часу. Они – гарантия нашей безопасности. Сотрудники правоохранительных органов отмечают профессиональный праздник. Цхинвал постоянно преображается. Работы по благоустройству улиц идут полным ходом. Определены сильнейшие среди детей. Турнир по шахматам прошел в селе Хитагурово. Они всегда на страже нашей безопасности. Сотрудники правоохранительных органов отмечают сегодня свой профессиональный праздник. На торжественном мероприятии в киноконцертном зале «Чермен» их поздравили президент Алан Гаглоев. Наш корреспондент с подробностями. Торжественное собрание, посвященное Дню работника правоохранительных органов, началось с выноса боевого знамени. После исполнения гимна в Южной Осетии и Российской Федерации министр внутренних дел Ярислав Мамиев обратился к собравшимся с поздравлениями. В своей речи он акцентировал внимание на доблести стражей порядка и их значимом вкладе в обеспечение государственной и общественной безопасности. Поздравляю весь личный состав органов внутренних дел и наших ветеранов с профессиональным праздником. Благородная миссия служения Отечеству была и остается нелегкой во всем мире и во все времена. Правоохранительные органы на протяжении долгих лет осуществляют деятельность по охране правопорядка и законности, обеспечивая защиту прав и свобод человека и гражданина. Обеспечение государственной и общественной безопасности – основная задача, которая возложена на каждого из нас. Особое внимание глава МВД уделил мужеству и отваге сотрудников юго-осетинских органов внутренних дел, проявленным в период отражения грузинской военной агрессии. Многие сотрудники отдали жизнь, защищая Родину, честь и свободу нашего народа. Их имена навсегда вписаны в историю республики и останутся примером патриотизма. Память героически павших во имя свободы и мира на родной земле почтили минутой молчания. Глава государства обратился к присутствующим с поздравительной речью. Он подчеркнул первостепенную роль правоохранительных органов в жизни Республики Южная Осетия. Президент напомнил о славной истории ведомства, прошедшего сложный путь становления. Уважаемые товарищи, сотрудники и ветераны органов внутренних дел, дорогие друзья, искренне поздравляю вас с профессиональным праздником. В этот день мы с особым чувством признательности чествуем тех, кто стоит на страже закона и правопорядка. Ваша служба – это фундамент безопасности и спокойствия нашей республики. Джон Костунай, Фалеонам, Обон, Республика, город Дар, район Дар, Вафарше, Соборжинодис. Алан Гаглоев подчеркнул, что основная сила органов внутренних дел в строгом соблюдении законности. Глава государства также отметил, что устойчивость и правопорядок служат необходимым условием для развития. Стабильность и правопорядок – это не просто основа безопасности. Это необходимое условие для любого созидания. Там, где царит законность и спокойствие, развивается экономика, реализуются масштабные проекты. Каждый ваш успех в защите правопорядка – это прямой вклад в благополучие и прогресс всей Южной Осетии. Ваша работа – это основа безопасности и спокойствия нашей республики, подчеркнул Алан Гаглоев. В своем выступлении президент также отметил вклад ветеранов МВД в стабильность и безопасность республики и подчеркнул, что их традиции сегодня продолжают новые поколения сотрудников МВД. Рух никайни шунав. Фаладишас кумджинай рохастасу. Эмавен вакотток, шакоттоган бендурсувартот. В
этот праздничный день были вручены государственные награды. Президент подписал указы и о присвоении почетных званий. За значительный вклад в обеспечение безопасности и правопорядка в Республике Южная Осетия и многолетний добросовестный труд звание «Заслуженный работник правоохранительных органов» было присвоено командиру-инструктору учебной роты отряда милиции особого назначения Юрию Гучмазову. За мужество и самоотверженность, проявленные при отстаивании независимости и территориальной целостности Республики Южная Осетия, медалью защитнику Отечества награжден Алексей Малдзигов. Медалью за службу на Страже мира был награжден начальник УВД Динагарского отдела Родион Элоев. Также в этот день ряду сотрудников были присвоены очередные звания, в том числе звание полковника милиции было присвоено подполковникам милиции Дмитрию Хабалову и Арарату Саркисяну. Министр Ярислав Мамиев вручил медали заслуженным ветеранам ведомства. Медалью ветеран МВД награждается полковник милиции в отставке Парастаева Аза Павловна. Ребята, знаете, мы проработали в очень тяжелые времена. Председатель Комитета государственной безопасности Юрий Кади подчеркнул единство силового блока Южной Осетии. В этот праздничный день хочу выразить искреннюю благодарность каждому из вас за непростой труд, за вашу преданность делу, ответственность и стойкость, за то, что в любой ситуации вы остаетесь верны долгу и присяге. В соответствии с приказом председателя Комитета государственной безопасности разрешите вручить медаль за содействие в обеспечении безопасности государства генерал-майору Мамиеву Яриславу Христофоровичу. Поздравления в адрес сотрудников милиции прозвучали и от генерального прокурора Южной Осетии Григория Субаева. В этот знаменательный день разрешите мне от имени коллектива Генеральной прокуратуры и от себя лично выразить вам глубокую признательность за нелегкий, но такой важный труд. Ваша работа – это щит, который защищает покой граждан. Низкий вам поклон за ваш труд. Пусть в вашей жизни будет как можно больше спокойных дней, а вы сами всегда возвращайтесь со службы с добрым здравием. С праздником, с Днем милиции! В завершении мероприятия был показан специальный репортаж ГТР «Каир» о деятельности и службе МВД. А затем состоялся праздничный концерт, организованный Министерством культуры Республики Южная Осетия. Анжела Кукоева, Азамат Кудзе, Владислав Пащенко, Оксана Таттаева. Информационный выпуск сегодня. Сотрудники милиции – это те люди, которые первыми приходят на помощь, рискуя собственной, спасают жизни других. Об этом говорил сегодня президент республики Алан Гаглоев, когда вручал государственные награды особо отличившимся сотрудникам милиции. Подробности узнаем у Стеллы Бязровой. Президент Алан Гаглоев поздравил сотрудников правоохранительных органов с Днем милиции. Глава государства отметил особую роль сотрудников в обеспечении правопорядка, безопасности граждан и защите законных интересов государства. Bort sarılığına bunu bunyung xəskəninç höşüvət zoğutdur. Çifəndə şifəndə püjüro. Der Oçiler mavşudar bana şort nefret bölüşüne ben veçilen. Der militsiya kusteka men bu respublikaya sovrachinat кейsi. Yunan medeske Oçiler. Mahavivu ve zaslugosh rаханым бойданч. Вы стоите на страже закона и порядка, обеспечивая безопасность и спокойствие наших граждан. Именно вы первыми приходите на помощь в трудную минуту, рискуя жизнью ради спасения других, отметил президент. Глава государства поблагодарил стражей порядка за нелегкий и ответственный труд, за профессионализм и самоотверженность. Megjutott momenen miniszterelnökkel, betenevedek kuszegijunk,
Want het is het hem goed over der podem uwenk. Je mokken vis of lot. Na waarozma je kushta een doorse werd de weer op het even goed aan doen. Ook een derse voor de omzeggerush van de atimie. Ik خسته و راز فلبنان کیسه لخسود کیسه خست کند من مخیل میدر نه ریسپوبلیکای شربیت نمیدر اشتر بزن فنده زغن وفده بود خیمه و نمی مبونان بیول در نیرتن بلسنم فلا و نمی کورک ودن بزن جن خسته در رفعن خسته در رولچی در پادراز بلنی لیچین سستوب مفخر جکنم. Отдельно Алан Гаглоев отметил службу женщин в рядах органов внутренних дел, которые наравне с мужчинами с честью выполняют поставленные задачи. Когда-то это была сугубо мужская профессия, но сегодня все меняется. Сила закона обретает не только твердую руку, но и чуткое сердце. Женщины в данной профессии – это уже не исключение, а норма и огромный вклад в общее дело. Лучшие сотрудники были отмечены государственными наградами и почетными грамотами. Награды вручил президент. Служу Отечеству. На церемонии награждения сотрудникам были присвоены очередные звания. Служу Отечеству. В завершение Алан Гаглоев еще раз поздравил сотрудников милиции с профессиональным праздником. В свою очередь виновники торжества поблагодарили президента за оказанное внимание. Стелла Бязарова, Аида Кочева, Давид Туаев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня. В Цхинвале продолжается ремонт и благоустройство улиц. Первый слой асфальта уже уложили на улице Галаева и в переулке Буша. Сегодня дорожники работали на улице Георгия Дзугаева. Следующая в очереди улица Розы Кочесовой. Везде появится не просто новый асфальт, будут благоустроены территории вокруг, тротуары и зеленые зоны. Подробности в репортаже нашего корреспондента. В Цхинвале сегодня приступили к асфальтированию улицы Георгия Дзугаева. Работы включают в себя не только укладку нового покрытия, соответствующего современным стандартам, но и комплекс сопутствующих мероприятий. Запланированы работы по установке новых бордюров, монтаж элементов освещения и озеленение территории. Сегодня улица уже покрыта первым слоем асфальта. Далее рабочие перейдут на улицу Розы Кочесовой. Мы планируем положить асфальт в течение 2-3 дней. Дальше мы переезжаем в район Шанхая на улицу Чернышевская. Там также планируем положить асфальтобетонное покрытие и переехать оттуда уже на улицу Железнодорожная в район Малого Шанхая. Это вот перечисленные 6 улиц, которые в ближайшее время до конца недели мы положим асфальт. Ранее первый слой асфальта был уложен на улице Галаева и переулке Буша. На остальных участках продолжаются работы по благоустройству. На 3 улицах на сегодняшний день продолжается подготовка также к укладке асфальта, в том числе это отсыпка дорожного полотна, укладка бордюра, установка опор освещения. Работы по капитальному строительству улиц столицы идут по графику и в скором времени будут завершены. Обновленные улицы не только приобретают современный эстетический вид, но и становятся удобными для пешеходов и автомобилистов. На день проблем по поставкам материалов у нас нет. Завод запустил производство брусчатки под наш заказ. В ближайшее время выпустят, мы завезем на объекты, продолжим установки брусчатки на тротуарах. Бордюр завезен полностью, все опоры освещения завезены полностью. И при таких же благоприятных погодных условиях мы надеемся не выйти из графика и завершить все 9 улиц, предусмотренные инвестиционной программой на 2025 год. Благоустройство улиц предполагает замену подземных инженерных сетей, укладку асфальта в 2 слоя, устройство тротуаров, установку ливневых канализаций на некоторых улицах, замену старых опор освещения и нанесение дорожных знаков. Совсем скоро жители этих нескольких улиц смогут оценить ровное, без ям и выбоин, дорожное покрытие. Эльвира Тибилова, Регина Черткоева, Рауль Кочев. Информационный выпуск сегодня.
Деятели культуры Знаурского района порадовали своим творчеством жителей Ленингорского района. Концертная программа состояла из песен и народных танцев. Помимо этого, собравшимся рассказали об истории и объектах культурного наследия Знаурского района. Подробности расскажет Алена Уттаева. Отдел культуры администрации Знаурского района посетил Ленингорский район с концертной программой. К началу мероприятия был подготовлен небольшой рассказ о жизни района. Собравшиеся узнали, почему поселок называется Знаур, какие в районе достопримечательности, каковы достижения в сфере сельского хозяйства и, конечно же, спорта. Район назван в честь известного революционера, патриота Осетии, героя гражданской войны Знаура Заурбековича Айдарова. Наш район занимает важное место в экономической жизни нашей республики и прежде всего в сельском хозяйстве. Здесь сильны традиции виноградарства, выращивания фруктов и овощей. В концертной программе приняли участие хореографический ансамбль «Невс» под руководством заслуженного артиста Республики Южная Осетия Ирбега Тасоева также исполнил несколько номеров. Александр Тхилидзе, Анна Кабулова и заслуженный артист Республики Южная Осетия Анзор Сивкаев, который исполнил несколько песен собственного сочинения о родине. Глава администрации Ленингорского района Муртаз Валиев поблагодарил знаурцев за прекрасный вечер и отметил, что благодаря таким мероприятиям мы становимся дружнее. مابون من کوچین کننج لنیگون رایون افته زنار در قلب کشتن یا چیکار لنیگون اینا مرشاو جست سوالته مثل مختار رسول و جا خسته بدیسته اوج در مشتر بوزدک من آبونا شد چه جینا گت خیدر تگیزویچ کایلرسن بالدست تو افته رسول مجابخ. Прекрасный коллектив, прекрасные артисты, которые подарили нам неимоверные эмоции, своим показывая высокий талант, высокий профессионализм. Спасибо им за это. Нас объединяет одно – дружба сердец, вот это тепло, которое вы нам, дорогие, подарили. Поэтому вот это благодарственное письмо вам, вашему коллективу. Руководство администрации Знаурского района и артисты посетили и Ленингорский детский дом. Они пришли к детям с подарками. Штырбузмэгүн Алан Чамозович кайнен баражыттык насвалатта кайна Мерседес тут ахам Штырфандогл несмайс на алхоттар ахам визитта нехса нарайым тыксан жанис орахтар ма орахтар надан каразима тингдар ма отченедар босса узусты. Алена Уттаева, Заур Остаев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. 30 школьников из столицы и районов Южной Осетии стали участниками традиционного республиканского детского турнира по шахматам. Он прошел в Хитагуровской средней школе. Из 3 главных победителей 2 представительницы прекрасной половины человечества. Помимо основных победителей, судьи определили и лучших игроков по возрастным категориям. Подробности в сюжете нашего корреспондента. В селе Хитагурово Цхинвальского района состоялся 4-й по счету детский турнир по шахматам «Мемориал Коста Хитагурова» в память о великом остинском поэте. Организаторами соревнований выступили Федерация по шахматам Южной Осетии и руководство Хитагуровской средней школы. ماما خورسوی و منم یرستنم کشه ورمست گورتنه فلا رویون تدار ریسپوبلیکا رویون تدار من دختر در کشتستم افتشم این سوالتن فداتون نقن ریسپوبلیکا خود ایسن یرستل مساتخ والدر کنن. Участников и гостей турнира ознакомились с биографией, литературным наследием и вкладом в осетинскую культуру Коста Хитагурова. Соревнование привлекло шахматистов из разных уголков Южной Осетии, объединив любителей интеллектуальной игры вместе неразрывно связанном с жизнью и творчеством основоположника остинской литературы. شахмат قرار розма خود کنن اما ساب ارنیکا خود در خود کن شروع شب جنیس
Турнир, ставший ежегодным, служит не только данью уважения к памяти Костахи Тагурова, но и способствует популяризации шахмат среди молодежи. Организаторы стремятся создать благоприятную атмосферу для обмена опытом между мастерами и начинающими шахматистами, тем самым поддерживая развитие шахматного движения в республике. Мы будем продолжать играть в шахматы, будем играть по всему миру, продолжать спорт шахматов и, надеюсь, станем чемпионами или гроссмейстерами. Мне больше всего нравится эндшпиль, потому что там можно сразу повести нескольких ферзей и поставить мат королю. Победители турнира были награждены дипломами и ценными призами. Чемпионом соревнований стал Вадим Келихсаев. Второе место определилось за Аланой Тибиловой, а третье заняла Валерия Ванеева. Лучшими шахматистами в разных возрастных категориях стали Бибо Плиев до 12 лет, Владимир Бекоев до 10 лет. Лучшим игроком района стал Хасам Малзыгов. Турнир завершился дружеским обедом, на котором участники смогли обсудить сыгранные партии и поделиться впечатлениями. Эльвира Тибилова, Оксана Джоева, Владислав Пащенко. Информационный выпуск сегодня. А сейчас узнаем прогноз погоды на завтра. В республике ожидается переменная облачность. В Знаурском районе днем плюс 18, ночью плюс 6. В Дзауском районе днем 16 градусов тепла, ночью 9. В городе Квайса днем плюс 14, ночью плюс 8. В Лениногорском районе днем плюс 17, ночью плюс 8. В столице республики в Цхинвале днем 18 градусов тепла, ночью 9. На этом наша программа подошла к концу. Напомню, мы работали в прямом эфире. Я благодарю вас за внимание и прощаюсь с вами. До свидания.